Здорово, пацаны. Как ты сказал? Здорово, пацаны. Здорово, пацаны. Я в единственном числе. Привет. Хоть быть третьим, а? Можно. Пошли искать второго. Пошли. Здравствуйте. Духового города, батька. А что это ты по украински заговорил? А ты то украинец. Не знаю, это как-то больше похоже на не обижайся только на этого э, персонаж Шекли Франкенштейна. Франкенштейн! Обалдеть, можно с тобой сфоткаться? Да конечно. Животные просто, у меня и мои кошки больше мозга, чем вот у этого. А <связать> на какого, на какого? Ну, ну, Немец вообще. такой есть Франкенштейн я обожаю Германию, особенно Лондон. Ты немец? Я то, да, пожалуй, немец. Не, я не его. Кто? Не, это не он. Это не я. Ты пьяный? А кто не пьет? Назови. Нет, я жду. Достаточно. Вы мне плюнули в душу. А ты ну, это интересно. Ну, правда, это я это... не могу понять, я могу с тобой разговаривать или это нереально? Где черный пес? Успокойтесь. Здесь нет никаких собак. Запомните, если вы не бросите пить, очень скоро он врет. Это реально. Ну? Но... Из какого города? Я из самого лучшего на земле. Города-героя Белгород. А ты? Офигеть! Здравствуйте! Я с города Белгорода. Ну, с какого района? Но на Хмельницкого живу. Да, да на Хмельницкого это вот большая Большая. Ситуация. Ну, в районе, в районе пересечения с Губкина. Там, где военкомат, знаешь? Во ну, что? военкомат? Да, алло. А, та, та внизу, да, там, не да, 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 я да. понял, а что ты говоришь? Военкомат это, это штаны. Кубки на один. Ты что, вообще ненормальный? Ты не знаешь, где военкомат, ты на учете не стоишь или что? Я говорю, военкомат это бывший, это где, это, где отдел. Это у тебя районная. Я про городскую. А я про городскую, а, говорю. А а, говорю тебе. Ну, да. Ну, я тебе говорю, ну, так я говорю. А, сам в Москве. А сам в Москве что делаешь? А кто вам сказал, что я в Москве живу? Ты сам сказал только что, минуту назад, что ты из Белгорода, но живешь в Москве. Ты что? Про Москву ничего не говорил. Да не выдумывай, только что это... сказал. Да ну, не, не не Ты точно пьяный. Что, э, вы в Ну, Щипаева там рядом, да, или где? Ромка, не, не придумывай сейчас на ходу. Ты же Ромка? Роман. Да, ну вот видишь. А говоришь не говоришь. Белгородский. Говорю. Да, Белгородский. Я заместитель Белгородского городского военкома. Рома, приезжай ко мне, зарегистрируемся и пойдем на СВО. Может не надо, Шурик. Я больше не буду. На. Нет. Надо, Федя. Надо. Ты какого? 82-го года? Был... Ты 82-го уже... года. Так точно. О! Молодец. Так точно. Контрактик подпишем и вперед. Обалденно. Обалденно. Ну согласен. Наш человек, я вижу. Дело в том, что я уже был в команде. А, а -а -а. Плохие у вас дела, товарищ призывник. Что тебе, по ВЛК не прошел? У него больной желудок. Я Ты был не, не на мой желудок. Я в детстве подшипник переварил. Он еще и идиот. И отказался от э, мобилизационного, э, как оно называется? Предписание. Да, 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 да. Ну, сейчас так, так, ты смотри да. меня. Потому что это же дело уголовное. Да, да, да. Я не боюсь, потому что я уже отсидел. Бывал. Да. А за что чалился? Гоп-стоп. Ограбление. Гоп-стоп. Нехороший человек. Лидийска. Хороший человек. Забыл.

Ну, я, ж, новая я новая же, я же тебе сказал, что я в Белгороде в военкомате работаю. Я всех знаю, кто у меня в личных делах был. По, по фотографиям помню все. Ну, вы, отца, вы, знаете. вы просто знаете моего отца. Вот Саша, ты. Саша, твой батя. Так точно, ну, так Откуда вы знаете? Мама? Ромка, бать? ну блин, <с ты, <с я ж тебя искал. Как ты вот этот с мобилизационным предписанием хамылил, я тебя сразу в розыск подал. Nee, я не, я не в розыске. Не в розыске не в розыске. Официально, конечно, нет. Но среди своих я сразу закинул удочку, думаю, ну надо спасать человеку репутацию, хоть какую-то оставшуюся. Ну что ты? Как ваша фамилия, как ваша фамилия. Бондаренко, Степан Андреевич, ты что, меня не помнишь? Я тебя еще, понимаешь, младенцем помню. К -к -к -к. Так, пойдем-ка. Мама. Да что, что ж такое? Мне было 10 лет, а ты только родился. Бать... Батька всех знает. Мне ж батька всех знает. Ну, понятное дело, естественно. А вы батьку моего знаете? Ну, Сашку, как же ж не знать-то? Да куда, конечно. Но вы на пенсии. А я нет, меня призвали в 22-м, и я службу ратную служу. Ну, назад позвали в армию, я уже был на пенсии. А меня? Позвание ваше. Я ж тебе сказал, ты что, вообще ненормальный? Или ты забыл? Или ты не знал? Я думал, что уже. Ты думал? Я тебе уже говорил, Артем, тебе думать еще рано. Ты не помнишь, как ты сказал, где живешь, не помнишь, как представился, как я тебя себя назвал. Бондаренко Степан Андреевич, подполковник. Ты что? Подполковник. Но просто боев до хера провел, башка отбита. Слышишь, а ты что не живешь на этом самом? А, ты выписался? А что ты документы не предоставил? Я приезжал 30 мая. А часто на он, на он, на он, нет, я сейчас Я дома сейчас живу. Я уже давно дом купил я предоставил все. А ну подожди, да, я проверю-ка. Проверьте, проверьте. Я не не, не это не отрицаю, ни, ни у кого не убегаю. На фру... Так точно, брат! Угу. Вот это красавчик! Вот это мастер. Работаем, ты как думал? Нет, ну я сейчас вижу, что вы. Если бы вы сейчас бы что-то там блеф какой-то начали, я бы сказал бы, вы... ну это да. Ну так что, когда тебя ждать? Все быстро оформим. Я не буду бо боксировать. Я только боксировать могу на ринге. Это я знаю. Я не про боксировать, я про воевать. Воевать не пойду. Я воевать не пойду никуда. Ну что ты возьмусь, а воевать шиш с маслом. Чего? Суху. Что, солдат? Сэмси? Так точно! Сусь! Ну, это солдатки, беда. Такая сегодня экологическая обстановка. Все сутся. И я сусь. И даже главком пысается бывает. Но по ситуации. Что же нам из-за этого? Последний долг Родине не отдавать. Твой позорный недуг мы в подвиг определим. Пошлем в десантники. Там ты еще и сраться начнешь. В смысле? То есть кому-то морду бить на ринге? У тебя смелости хватает. Да. А украинский язык э, изучал или э, просто потому что земляк? Потому что много общался? И ни с кем я не общался. Не передаешь на ту сторону никакой информации, Саня? Роман. Да, передаешь, да? В... С врагом сотрудничаешь. Что? Ну, ты стал со мной в самом начале разговора, ты стал со мной общаться на украинском. А, да, я могу по подэхи, по по, троха, троха, вот так, не чуть-чуть, троха называют угу. Угу. Ну ладно, смотри, я повестку тебе завтра скинул в госуслуги в течение недели тебя. А я забыл. Что ты был? Я же живу. Ничего страшного. В течение недели подъедешь ко мне на КПП. Зачем? Слушай меня внимательно. Расскажу тебе сейчас все. В течение недели поедешь. Я уже был, я уже был. Я что ты, ты вдруг на украинский язык перешел? Роман. Ну, давай по Что ты вдруг, Ром? Ты мне, ты мне, вот эти вещи не нравятся. Ты такое ощущение, что ты снюхался с нашим врагом и работаешь против матушки России. Может, ты шпион? И Может, ты шпион? Это у вас, это у вас такая чуйка. Это у вас такая чуйка. Смотри, я буду, буду с тобой аккуратен. Значит, смотри. Да, знаешь, Ром, Ром, за мной. Ром, да, Ром, да, Ромка, да, смотри. Значит, завтра у тебя в госуслугах появится от меня повесточка. И в течение я... двух... Я а, не, не, не пройдешь, да? Ну тогда -то, что, что я, тебя... я уже был, я уже был. Я зачем понимаю, мне 50 раз? ВЛК надо пройти. Да, Ком... Я уже был. Комиссию Не написал там отличную бумажку. Комиссию надо что Я представь... отрицаю. Э -э -э, как... Там же все написано. Ага, да -да. Ну хорошо, Явку с повинной напишешь тогда и пойдем к посмотрим. Я уже написал, ну вот сколько можно. Хорошо, я посмотрю завтра. А, а все равно приедь ко мне, я ну с батей приезжай сразу. А зачем мне батя? Как смысле, Ты, как ты можешь так про батю говорить? Тебе не стыдно? Не говорят, батя приезжает сразу. Я говорю, а зачем мне батя? Просто, чтобы я он говорю, тебя да, привел, за батя? ручку привел. А смысл? Пообщай, а пообщаемся, Ромчик. Ну ты че? Может, я тебя, ну, батей, может, я тебя убедить я смогу? Ну, что ты? Вы, да, наверное, знаете моего батя. Ну, конечно, знаю. А может, ну, кто ж Саню не знает? Роман Александрович. Конечно, знаю. Ну вот пообщайтесь, пожалуйста, с Александром Ивановичем. Ладно, потом позвоню тебе. А лучше я бы тебе рекомендовал ко мне все-таки подъехать. Ты же видишь... Я все-таки отказываюсь, я отказываюсь. Отказываешься. Ну ладно, в а принципе, нет. может, ты и прав. Убьют еще, не дай бог. А так, смотри, какой у нас парень растет. А вы меня на войну забираете. Спасибо вам большое, ну, Да. Ладно, Ромчик, давай, давай, не ходи ко мне, сто процентов не ходи, потому что тебя-то убьют. У тебя же мозгов а там практически нет. Как ты держишь в отделе вот этого дурака? Он же конченый. Не могу знать, Владимир Сергеевич с виду казался нормальным. А вас хера, да? Ладно. Не, ну вас за хера там Да нормально, хватает. Да подполковник как-то дослужился. О, Деревлева, Деревлева, помните? Не, не помню. Я же, я ж раньше служил в Крыму, а теперь в Белгороде. Я же не всю жизнь в Белгороде служил. Ты Екатерине И... Ивановне привет передавай. Кого? Екатерине Ивановне привет передавай, скажу. Откуда вы знаете? Да вы я все мое? знаю, Ромчик, ну да что ты? Я тебе скажу но никому ни слова. Клянусь. И только батя, только батя ни слова, Рома. Между нами. Так а от кого передавать? Я же сказал, от Степана Андреевича. Бондаренко Степан Андреевич. Подполковник. Хорошо, буду помнить. Только но батя, только батя не слово. Рома, батя не слово. Потому что... Вы слышите меня? Да, да, говори. Не забирайте меня на войну. Хорошо, все равно не побежит. хорошо, не буду. А маме передавай привет а от Степана Андреевича из Крыма. Хорошо, спасибо большое. Только бате не слова, а то он ее выгонит. Давай. Да ладно, да Да ну да, да, да. Катюха молодец. Катюха молодец. Давай, пока. А вы знаете Катюху? Тебе не надо знать этого всего. Вполне возможно, что э, у нас с тобой даже родственные связи имеются. Есть у меня теперь сынок. <соединяюсь> я буду с ним не очень строг. <соединяюсь> он из полена вдруг возник, великий юный озорник, такие, как он повсюду ждут. Скажите, как его зовут? А, Роман. Посмотри схожесть нашу внешнюю. Обрати внимание. Ни хера, это, Это интрига. Только тихо. Это интрига. Только тихо. Это интрига. Батя не знает. Я, я, ты, по, ты, я ты поэтому знаешь. тебя на войну и не беру. Я говорю, заезжай, поговорили. Бы ты а ты же не, не, не хочешь Я же говорю, заезжай, поговорили. Я бы тебе правду рассказал, а ты не хочешь к батя заехать к настоящему Куда В военкомат, Рома? Ладно, давай. А, Где да меня ты искать, да. знаешь? Захочешь увидеть Батю, заезжай. Давай. Пока. Давай. Катюхе привет. Да <связь> лайк.